Вообще, в западной культуре не принято говорить про смерть. А в восточной культуре, наоборот, говорят, особенно в тибетской, много про смерть. Все мы боимся смерти. И особенно боимся смерти своих близких людей. Я расскажу вам свою историю осознания смерти, что смерть существует, когда я это понял. Когда я был маленький, с 5 лет до 7 где-то, мы жили в Пекине. И там дедушка работал в буддийском монастыре в центре города. Мы жили в этом монастыре и, конечно, гуляли, я общался, но при этом в один момент я осознал, что мой дедушка пожилой человек, старый, и я понял, что он может умереть. И это меня сильно поразило, и у меня возник внутренний страх, что он может умереть. Наверное, это возникло из-за того, что город Пекин – это для меня не родное, а чужое место. Окружали нас много-много китайцев, и знакомых, близких, родных людей вообще не было. И я каждую ночь ходил, когда спал дедушка, подходил к нему и слушал, дышит ли он, не умер ли. Если умрет, что я буду делать? И эти мои ночные походы заметил дедушка. И в какой-то день, когда мы готовили еду, а мы готовили всегда еду дома, и многие важные разговоры проходили именно тогда, когда он готовил еду, я рядом сидел, помогал ему или что-то делал. И он спросил меня: «Ты боишься, что я умру?» Я тогда ответил: «Да, я боюсь, что ты умрешь, потому что ты очень старый». Он сказал: «Да, конечно, я пожилой человек, и я могу умереть. Но страх моей смерти у тебя не должно закладываться в тебе и нарушать внутренний твой покой». Почему? Он мне объяснил. И после этого разговора я многие вещи понял, и моя жизнь изменилась. Он сказал, что если даже я умру, твоя жизнь никак не изменится. Возможно, наши родственники тебя вырастят, ты станешь хорошим человеком, добьешься успеха в своей жизни и так далее. На этом твоя жизнь не закончится. Ты будешь вести дальше свою жизнь. У тебя есть своя карма. Она никак не связана с моей, и твоя жизнь, твое счастье, будущее, твое вообще становление человеком не зависит от того, живу ли я или не живу. И он это мне несколько раз в разных ситуациях объяснял, что я это как-то понял, внутри принял, и с тех пор я перестал бояться, что он умрет. Но в конце, когда мы об этом разговаривали, я, конечно, возможно, в это время и плакал, дедушка сказал: «Я проживу с тобой до тех пор, пока тебе исполнится 40 лет». Но на самом деле, да, в жизни так и произошло. Дедушка умер в 20 году, а в 20 году мне исполнилось 40 лет. Вообще, мой дедушка был буддийским монахом. Он к жизни относился философски. Я никогда не видел его испытывающим крайние какие-то негативные эмоции. Конечно, он меня иногда ругал, конечно, иногда наказывал, но все это он делал с какой-то внутренней любовью, добросердечием. Осознание смерти, и что смерть реальна, и что мы все умрем, но не знаем когда, где и при каких обстоятельствах, помогает мне изменить свою жизнь. Я из этого получаю мотивацию вести правильный образ жизни, мотивацию заботиться о своем здоровье, улучшать свою карму. У нас у буддистов говорят накапливать благие заслуги и не совершать неблагие, потому что наша жизнь очень коротка, и нужно успеть
получить удовольствие от этой жизни, максимально по возможности помочь другим людям, всем живым существам, если ты можешь этого сделать. Если ты не можешь помочь, то никогда не быть преградой для счастья и успеха для других людей. Я понял, что наш страх смерти, особенно близких людей, связан с нашим эго. Это мы не хотим, чтобы они умирали. И мы перекладываем свою ответственность за свое счастье, благополучие на другого человека, на близкого нам человека. И тем самым, потеряв этого человека, мы лишаемся своей основы, и мы страдаем от этого. Этим роликом я хочу сказать, что мы не должны цепляться, привязываться к своим близким людям. А вместо этого лучше чувствовать их близость, проявлять любовь ежедневно, пока они рядом с нами. В тибетской культуре, в буддизме считается, что существуют кармические связи. И те люди, которые в этой жизни с нами близки, они неспроста близки с нами, а есть кармические связи многих предыдущих жизней. Поэтому, когда мы встречаемся в этой жизни, мы должны улучшать друг друга и радоваться друг другу, и всегда чувствовать вот эту близость и любовь, безусловную любовь. Если вам понравился этот ролик, не связанный со здоровьем, ролик, в котором я рассуждаю разные такие темы, вы можете поддержать меня лайками, комментариями, и в комментариях напишите свое отношение к этой теме.